преддверии Нового года все запасаются едой, но также и спиртными напитками. Телеканал Бессарабия спрашивает у жителей Кермана, какие спиртные напитки они предпочитают и как избежать отравления. Вино. А какое вино? Домашнее, да. А вот посоветуйте, как выпить так, чтобы потом не отравиться? Ну, у меня вино брат привозит мне. Они живут в Барцизе. И перед праздником всегда передает мне. Вот. Водку я не пью. Шампанское, у меня голова болит от него. И вот так скромно я одна с внучкой буду. Как вы готовитесь к Новому году? Что будете пить? Вот особенно выпить. Пить домашнее вино, больше ничего. А посоветуйте, в каких мерах нужно пить, чтобы не отравиться? Ну, в умеренных, конечно. Ну, стаканчик, два, не больше. Иван Иванович, расскажите, как будете праздновать Новый год? Что будете пить? Что кушать? Шампанское, водка и хорошая закуска. А вот как выпить так, чтобы потом не отравиться и не было похмелья? В норму. А какая норма для вас? Для меня, как для моего возраста, идет 150-200, все, больше нельзя. А если был бы молодой, можно было бы побольше. Спасибо. Пить сладкую воду, кушать буду мясо. А тем, кто пьет алкоголь, а потом у них отравление, вот какой совет дадите? Похмелье, Смотреть, что пьете. Юра, расскажите, пожалуйста, как будете праздновать Новый год? Что будете пить, кушать? Особенно, что пить будете? Я не пью вообще, и вам не пью. Что будете пить? У нас такой вопрос. Что наши керманцы пьют? Виски. Мальчики, расскажите, как будете праздновать Новый год? Что пить будете? Что кушать? Пить не будем, мы спортсмены. Что, серьезно? Да. Вообще никогда не пили и пить не будете? Даже на Новый год, даже чуть шампанского? Да не, нельзя. А вот посоветуйте телезрителям, которые вдруг перепьют, вот как лечиться, а лучше не перепивать. Вот что им надо делать? Покупайте таблетки антибодон. Да. Все будет нормально. Ну, наверное, как и все, оливье. Ну, отбить шампанское. А вот что вы посоветуете, сколько нужно выпить шампанского, чтобы потом не отравиться и не было жесткого похмелья? Наверное, 2 бокала. 2 бокала. Хватит. А у вас когда-то было жесткое похмелье? Нет, не было. Слава богу. Классно буду праздновать. А С пить кумовьями. что будет? Пить что будет? Коньяк, шампанское, вино. А вот сколько нужно выпить, чтобы потом не было жесткого похмелья? Вот это я не знаю. А у вас было Вот у жесткое него похмелье? спросите. Он знает. Жесткое похмелье? Да, было у вас? Нет, такого не было. А у вас нет? Минералочкой надо похмеляться. расскажите, Как? что Ну, пить по-домашнему, будете? А дома что пить семья. Ну, оливье, как обычно. Пить что будете? Коньяк, шампанское. А вот в каких дозах нужно выпить, чтобы потом плохо не было? Я обычно пью в таких дозах, чтобы мне потом было мучительно больно за вчерашний день. Поэтому А я если пью. вдруг вот такое случилось, как лечитесь? А есть такие медицинские препараты, как антирасгель, например. Потом есть еще какой-то, я уже не помню, как называется. Ну, у меня все есть. Я готовый к этому. Но лучше не перебивать. Я не пью. Пища вот моя. А если праздновать вот будем. человек пьет и перепил случайно, вот что ему делать? Не пить больше. А как лечиться в таком случае? Не знаю, я не пью, я не знаю, как лечиться. С семьей. А расскажите, что будете пить? Все, что горит. А вот как столько выпить и не отравиться? Вот какой ваш совет? Домашнее пить надо. Ну, коньяк вообще полезная вещь. Что говорить? Он от простуды, от ревматизма сосуды расширяет, сужает любые. Коньяк всегда полезен. Случай-то описан был, на Кавказе было, в горах он лежал. Ну, как лежал, как безнадежный. После 3 стаканов сам с горы сбежал, внизу его родные все знали, внуки там, ну, жена, ну, все. Шутка ли, покойником был? Ну, хорошо, кто-то догадался самогона влить.